Вітаю вас, друзья. Аят Сюрдикёйла Машовой. Валикум салам, маршал Делиш. Сегодня 22 февраля 2025 года, 19 часов 5 минут по центральноевропейскому времени. У нас сегодня стрим, 103-й стрим на платформе открытого диалога, информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. С нами снова Аят Идигов, наш постоящий ведущий. И стрим у нас сегодня на русском языке. Всем, кто находится во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, либо в фашистской России, пожалуйста, думайте о своей безопасности. Все остальные, пожалуйста, присоединяйтесь, задавайте вопросы. Стрим у нас идет на YouTube-канале Reality и на TikTok-канале Аслан Арцуев, а также в Telegram-канале Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, где вы можете задать вопросы. Я их либо зачитаю, либо сами в Telegram-канале вы можете принять участие, непосредственно задавать вопросы и вообще можете разговаривать напрямую через Telegram. Сегодняшний наш стрим я назвал «США дистанцируется от Зеленского?» вопросительный знак. Разбираем скрытые мотивы. Давайте об этом просим Аяда Идигова. И вы тоже задавайте вопросы. И давайте об этом и многом другом поговорим. Аяд, сразу вам передаю слово по традиции. И потом будем задавать вопросы. Спасибо. Добрый вечер, все наши друзья и слушатели. Тема очень интересная, потому что стоит вопрос, так ли это или нет. На самом деле, насколько мне кажется, а если кажется, значит, какие-то аргументы надо подводить, значит, Трамп дает, как говорят, заднюю. И это Илон Маск тоже заднюю дал по поводу тех заявлений, которые они сделали раньше против Зеленского. Они заявили, что, оказывается, все же надо будет этот договор подписывать по редким металлам, которые они будут добывать в Украине, что все же надо к этому вернуться. А Маск заявил, оказывается, не все своровал Зеленский, а своровал еще половину Байден своровал. Ну, в общем, там идет такая чехарда, что все в замешательстве, все не понимают, что происходит. Каждый час вот это интересные события происходят. Каждый час какие-то новости. То та новость, то эта новость. И мы не знаем даже, что, где и как. Здесь можно вот рассчитывать, как вот повернется ситуация. Ну, в целом, мы можем здесь сейчас говорить, повторять одно и то же, как и в прошлые наши вот встречи. Но каких изменений никаких нет. Но в то же время четкая позиция занята со стороны, значит, Зеленского в Украине, и это хорошо. Ну, насколько мне кажется, и это также говорят и другие разные, значит, политические деятели, украинские и американские, русские, там разные говорят. Все дело, видимо, в том, что когда еще с самого начала Трамп заявлял, что он уже решил, значит, проблему за 24 часа решит. Потом он говорил, что Зеленский парень хороший, мы с ним уже договорились, он готов на переговоры и сядет за стол переговоров. Потом я, мол, поговорю с этим фашистом Путиным и все такое. Когда он вступил в должность, и, видимо, реально, вот, когда он начал после обговоренных дел вместе с Зеленским, он начал обговаривать вопросы с Путиным и с его командой, и там вот появилась четкая такая ясная линия, видимо, что Путин не согласился с ним ни с каким пунктом. Он начал, значит, завышать оценку себе, как будто он там, значит, не хочет ни на какие уступки идти.
И это, конечно, ввело вот в замешательство Трампа, я так думаю. И видно по нем, если бы Путин согласился вести какие-то переговоры, и они начали бы, посмотрите, как они там на Илиаде сидели там и разговаривали, и это было там видно по ним, что они как-то вот себя странно вели. Никаких таких вот эмоций не было, ничего не было ни с американской стороны, ни с русской стороны, с российской стороны. Они как-то вели себя странно. Потом они сделали заявление, и по этим заявлениям видно было, что российская сторона, значит, что-то там им заявила, которое мы не знаем. Но мы узнали это после того, как Трамп разошелся вовсю и начал всех подносить и налево, и направо, что, мол, такое, почему они вот, значит, Зеленский должен согласиться, он 4% и все такое, ну, все, что мы слышали. Видимо, он решил стрелки перевести вину на этого Зеленского, на Украину, которая, мол, должна им отдать чуть ли не эти территории, и все такое, которое неясно его заявление. Сами американцы сегодня говорят о этих вещах и, и думают, что что-то там с ним случилось. То ли он болен, этот Трамп, то ли у него какая-то деменция, что-нибудь, или какая-то другая там болезнь. Что с ним происходит? И они вот здесь каждый день только они вот говорят о том, что он там проводит в Америке чистку. Ну, вы, наверное, все слышали, чистку по всему, и он где-то чуть ли не 2 миллиарда или больше там денег обнаружил, которые они тратили не по назначению. И эти деньги он уже готов там раздать, скажем, своим избирателям по 5 или 6 тысяч долларов каждому. Он делает еще какие-то там шаги. Ну, нам с вами неведомо, что там происходит. Мы не находимся, но, по крайней мере, те принципы мы должны чего руководствоваться? Собственно говоря, мы, я имею в виду чеченская сторона и европейская вот в целом, так, остальной мир должен руководствоваться тем, что в мире существует современное международное право. И это право, значит, было принято после Второй мировой войны, и его, это право никто, значит, эти принципы никто не отменял. Почему? Если это будет меняться, то есть как это делает Путин, так будет и делать, если Трамп, хотя пока он, кроме которых он делает заявлений конкретных, да, никакие действия он не предпринял, можно сказать. Просто он делает заявления, и эти заявления удивляют всех. Он возмущается, что внутри страны Америки такая коррупция, что там чуть ли не все, там они то, что не нужно, сидят там люди, как один там сказал, что вместо того, чтобы один человек сделал эту работу, их 4 нахлебников сидят. И поэтому это все снимается, их заставить работать надо. И вот такие вот вещи внутри они делают, и это этим всем занимается этот Илон Маск. Он там за неделю или 2 там, значит, выявил вот такие вот моменты и потом предложил Трампу, что, мол, эти все деньги надо раздать нашим гражданам. Конечно, это, наверное, нравится американцам, да, но в то же время есть там и митинги, там идут шествия, там идут и протесты. Но это вторая сторона, наверное. Вот эти демократы, демократическая партия, это их сторонники выходят, они там протестуют, они и раньше были против, они же не были за Трампа, когда выборы были, они проиграли. Мгм. Мало, но все равно хоть проиграли. И их немалое количество. Поэтому они сейчас по любой там, значит, запятой, который неправильно делает, или какой-то ошибки, или какие-то заявления, они готовы встать и что-то вот такое против выступать Трампа. Но мне, что здесь кажется, важно то, что он не должен был делать вот эти заявления о том, что вот типа как, что Путин хороший парень, что с ним можно сесть за стол переговоров, надо его в семерку. Все это ж, собственно говоря, мы все же знаем, что его признали преступником,
А почему он это делает? Какая идет игра? Вот всегда вот они пытаются объяснить, что это какая-то игра идет, мол. Игра, что он там пытается их как-то вытащить, а потом, мол, они чуть ли не сдадут всю Россию, им, мол, дайте только возможность, они готовы там сдаться и это сделать России. Но мы очень хороший опыт имеем в отношении с Россией и с Московской империей. Они всегда так делают, но никогда, значит, они свои обещания выполняют. Это же известно. Поэтому, если в этом направлении думает Трамп и его окружение думают о том, что они могут там решить эти вопросы, которые нужны сегодня для, значит, авторитета этой партии Трампа, то, мне кажется, они ошибаются. Россия обязательно, вот обязательно, как они говорят, кинет их. Кинет или не кинет, но, по крайней мере, сегодня такая неясная обстановка, значит, и на Ближнем Востоке это, и Америка, и все такое. Это русские совсем, как мы знаем, заигрывают и говорят: о, все сказано, все будет, чуть ли не теперь все там откроется. Значит, уже он его сделал таким образом, якобы приглашать можно его в Америку, а он туда поедет. Ну, пока это слова. Если эти действия начнут реализовываться, вот эти слова, которые он говорит, тогда мы это увидим. Видимо, тогда будут какие-то вот шаги, ну, как вам сказать, мне кажется, что если это так будет, то это значит конец там современному международному праву, это конец современной той принципам, которые есть в мире. То есть это вообще отход от всех основных принципов существования мировой, так скажем, мировой там количество стран, и что будет все как-то переформатироваться во всем мире. И это инициирует, скажем, в первую очередь это начал делать Путин, его команду, до этого Ельцин, конечно. А теперь вот, теперь и Трамп на эту как бы волну стал. Прав он или нет? Или это у него какие-то бизнесские дела, когда он поднимает тоже планку, а потом, значит, заставляет себе все больше и больше заставляет себя под себя, значит, своих соперников. Но пройдет ли это с Путиным, пройдет ли это с этими имперцами? Это вопрос большой. Вот мне так кажется. И сейчас здесь вопросы, которые мы сейчас сидим и думаем, а что же будет тогда, вот, ну, например, мы берем, а что же будет тогда с Чеченской Республики, которая сегодня оккупирована, которая незаконно захвачена Москвой, что же будет там с Грузией, что же будет с Молдовой, что же будет с захваченными территориями восточными Украины и так далее, и так далее. Мы об этом думаем, кроме всего прочего, если на таком уровне вопрос как-то заворачивают. Ну, в целом, думаю, что эти вот месяцы или еще в марте месяце у них какие-то будут там выборы, или через 2 года то будут эти выборы будут разных там конгрессов и сенатов, там будут назначения, которые как-то вот, значит, поменять ситуацию могут, если американцы иначе проголосуют. Вот такая ситуация, и мы вот все как бы встревожены, все думают, ну как же может быть так? Мы надеялись на другое, но мы еще надежду не теряем. Вот что я хочу сказать. Наверное, что-то здесь произойдет, и Трамп Звук Таяль Аят. Звук Таяль Аят. Аят, тебя не слышно. Хези, со хези, Аят, хези, я здесь само. Аят, вахеш шварцо. Аят, тебя не слышно. Тебя не слышно. Я здесь, со хези, YouTube чабол чат. слышали YouTube, да, это?
Вот, не слышно. Сейчас тебя слышно, но не видно уже. Уже Тебе не звоню. видно. Да, сейчас слышно, но не видно. Не было слышно тебя М, полминуты, минуту, полминуты. Надо выйти, наверное. Давай я сейчас выйду и попробую зайти вновь. Давай. Так, друзья, пишите комментарии, задавайте свои вопросы. И желательно по теме. Салам, друзья, всем салам, чертовка, салам, шалом. Спасибо за подарки. Друзья, я прошу принимать активное участие в нашей сегодняшней дискуссии. Задавайте вопросы. Это очень важно, очень интересно будет нам послушать, о чем нам расскажет Аят. Может, придем к какому-то знаменателю, выведем какую-то формулу. Да, Асламбек, сотник рвет и мечет, говорит, что Трамп завербованный бывший агент. Я просто не понимаю, как так уверенно ссылаться на КГБшников, на президента страны, которая, 70% или 70 миллионов человек проголосовало, 70%, по-моему, за него проголосовало. Даже, короче говоря, ладно, не будем об этом. Я вот не верю просто-напросто. И вы знаете, как я подозрительно отношусь ко всем агентам, но в этом случае я не верю. Так, Аят, все Да-да. видно, слышно. Слышно, видно? Да, Там с другого телефона начали звонить, и поэтому, видимо, это все. второго, Так, да. ну, в принципе, вот такая ситуация складывается, да? И мы сейчас думаем, как же вот украинцы вот настолько тоже вот ошарашены, как говорится, многие, кто не выступает, все так говорят. Но хочется надеяться, что все же эта история не пройдет. Эти ходы путинские не пройдут. Как один там сказал, это наш Трамп, это наш Трамп. Он здесь наводит в Америке порядок. Как вот внутренний, для внутренней это наш Трамп. А для внешней там в нем сидит Путин. Внешняя политика, все, что говорит Путин, он тоже заявляет сейчас, и эти вещи как-то вот странно они воспринимают. Поэтому я думаю, что вокруг этого мы можем пообщаться, поговорить, и там дальше будет видно, что у нас получится. Скорее всего, вот эта вот линия, которую сейчас они поднимают, она вот связана с такой общей мировой политикой. Ну, там и Китай, и Индия, и Иран, и Америка, и Европа. Мы знаем, что европейцы сейчас вот уже активно взялись за то, чтобы как-то помочь Украине, если даже не будет помогать Америка, Европа решила, значит, понимая, что эта война придет к ним, а не к Америке, они активизировались, и тоже вот они собирались уже дважды европейцы, теперь они полетели кто в Америку, кто куда, и завтра в понедельник здесь в Париже будут снова эти встречи, и они будут решать, что делать. Так они, конечно, вопрос, когда касается уже вопрос касается уже не только Украины, вопрос касается вообще, будет ли современное международное право, современное мироустройство сохранено или нет. Или диктаторские режимы придут, значит, и будут главенствовать во всем мире. Вот о чем речь, и от этого отходить нельзя. Мне кажется, что к этому и придут все, и Трамп, в общем, скроет свои действия, когда он начнет действовать, тогда будет ясно, и тогда, наверное, будет и в Америке его поддерживать, открыто все вместе объединиться против него.
но все же есть надежда та, которая может быть реализована. Посмотрим где-то, вот месяц только прошел, всего месяц, а столько разговоров. Вообще-то мы ожидали это, и что эти дела будут сделаны и раньше, еще когда Байден был, Байден хорошо уходя, он там, значит, сделал такие вливания в Украину, и так это помогало. Но то, что сейчас говорят везде, и там, и везде вот эта российская разведка, и что они мешают, и что они, значит, все это коррупцию, все съедают, и что они не воюют, эти воюют, а это все съедает. Это все возможно, да, для этого должен быть контроль. Конечно, особенно в военное время, это должен быть очень жесткий контроль. С этим мы согласны. Например, я думаю, что это понятно всем. Так что мы по этому части закончим, поговорим еще. У нас завтра 23 февраля, и про этот день потом поговорим, надеюсь. А так я сейчас заканчиваю. Пожалуйста, давайте ответы, вопросы, и будут ответы или там выступления свои, Аслан. Давайте. Спасибо, Аят. Аят, вот вы только что сейчас говорили о том, что современное международное право – это очень важный цементирующий фундамент нашего мирового устройства. И не кажется ли вам, что вот Путин, который просто наплевал, Россия всегда наплевала на международное право, и на самом деле, если быть объективным полностью, то сильные страны пренебрегали всегда, когда им очень нужно было международным правом, хотя, в отличие от русских, Запад пытался всегда оставаться в рамках. Действовал по букве, но не всегда по духу, но по букве действовал. Русские начали плевать и на букву, и на дух закона, и плевали полностью. И сейчас такое впечатление, что и Трамп начал как слон в посудной лавке себя вести, тоже не особо внимание обращает на международное право. Не кажется ли вам, вот вопрос, в том, что готовится новая архитектура международного права, международной безопасности, и поэтому сейчас перед началом вот этого нового миропорядка максимально пытаются все занять, мы в первую очередь видим, что Трамп пытается для своей страны занять самое выгодное положение, чтобы потом зафиксировать на этом и уже дальше строить новый миропорядок. Нет, здесь, конечно, это возможно так. Они же сами, как становятся, хотят стать архитектором нового мирового порядка. Ну а что скажут остальные, что скажет Европа, что скажут другие страны мира, что скажут азиатские страны, много стран, которые тоже имеют свое мнение, и здесь вопрос такой. А для того, чтобы все это разбить и уничтожить, допустим, Америка там принимала даже какой-то закон или будет принимать о том, что они выходят из Организации Объединенных Наций, наверное, слышали, да? Вот какие-то такие движения, которые говорят о том, что что-то, мол, если не будет то будет это, пугает, настраивает на это, да? Это, в принципе, мы можем говорить, если эта ситуация будет развиваться и дальше, где реально, мы можем говорить что современное международное право перестанет существовать. То есть уже будут другие какие-то, придется делать в мире, какие-то другие шаги, объединяться или несколько, допустим, будет пунктов управления, может быть, демократы будут, может быть, другие будут. То есть здесь сейчас одна страна в главенствует Америкой во всех отношениях, так? А здесь потом может показаться так, что они возьмут и свой ООН создадут там на Востоке, так? Там эти создадут свой. Вот такие пункты могут создаться. И что из этого будет? Это полезно или нет? Конечно, это все экономическая выгоду они ищут в этом вопросе.
А там посмотрим. Сейчас казаться реально, что они будут. Но если это изменится, то, конечно, реально, что современное международное право уже давно не действует с тех пор, как Россия в 1994 году напала на Чеченскую республику, которая Мгм. была создана в рамках современного международного права. Мы более 10 лет больше сопротивлялись, 5 раз агрессия была, 4 изгоняли их со своей территории. Весь мир ополчился и сдавал нас, не понимая, значит, веря пропаганде, которую ведет, скажем, Кремль против чеченского государства и народа. А теперь он дальше пошел, видите, он пошел наша республика, потом Грузия, потом Украина, теперь снова Украина. Ну, я же не говорю за Белоруссию и Молдову. То есть они расширяются. Сейчас они даже вот просят, как было там сказано, они просят даже, чтобы вывели все войска, которые там в Балтийских странах находятся, вот, западные, они у Трампа якобы требовали. Конечно, создается такое впечатление, даже близко кажется, что это к этому, как бы, значит, направлено. Мгм. А Путин там, он же международный преступник в соответствии с этими законами. Он как этот Гитлер. Гитлер, он как вот, а этот не будет, значит, он ничего не делает и сидит, то есть в смысле не делает в том, чтобы договориться, он и не хочет договариваться, он и не будет договариваться. Вот о чем все теперь вот понимают, и, видимо, этот вопрос как решить не знают, и сидят там, обсуждают и в Европе, и везде, и сюда это все обсуждают. Ну, посмотрим. В общем, Мгм. вот такая вот неразбериха сегодня. Да, лихорадит, конечно, за месяц Трамп, конечно, шухера навел такой, не детский шухер. А, Ну, да, есть такое а, дело. ясно. А, так, Ну, вот вопрос такой. Если бы Украина до войны, до 2014 года пустила бы инвестиции из Китая в ДНР, так называемый, и ЛНР, так называемый, то тогда Россия никогда не начала бы войну. Мнение, как вы думаете? но сослагательно начало бы, не начало бы. Да. Ну, так получилось, так как и получилось. Китай пусти, не пусти. Китай это диктаторский режим все равно, хотя там у них специфичный вот эта страна Мгм. такая специфичная. С одной стороны, она мощно развивается, как будто бы, да, каждый год там 7-8 до 7% там прирост экономики и все такое, все это восхищаются, вот Китай, Китай. А с другой стороны, вот мы слышали, вот несколько лет назад, года 3-4 назад, слышали, как китайцы говорили, какая там ужасная ситуация в самом Китае. То есть и там тоже есть вот такие. Это не значит, что они там развиваются. Они вот поднимают на, как говорится, на этом, скажем, на этой основе, которая у них есть, они поднимают вот эту И экономику, понтов там все много. Понтов много. людей много, да? Понтов много, рекламы много, пустой. Ну, реклама, не реклама, но все равно они же, видишь, экономически, они показывают свою, ну, там и космический, там и строительство, и разные какие угодно экономические вот товары, продукты Ну идут. что Раньше своруют, они то были они. как бы пример того китайский, раньше говорили, китайский, что за товар, китайский, не обращали внимания. А теперь уже серьезно, китайский, это серьезный товар. Это у них, да, у них там и чуть ли не Мерседесы уже лучше они делать будут скоро или делают. И там они уже строят какие города, мосты, какие там здания, как они там пытаются Великий Шелковый путь проложить. Но это все известно. В космос летает, на той стороне Луны уже сели, там планируют все. У них денег много получается, так? И они готовы там везде там все вкладываться и вкладываться.
вопрос не военный, они хотят не войной, а экономикой продвинуться. Но в то же время они понимают, я думаю, хорошо, у них самая такая мощная, как бы, значит, многочисленная армия в мире, и они ее там тоже держат и вот подпитывают тоже. Вот такая ситуация. В мире что произойдет? Как это будет? Вот что там Трамп сейчас творит, и что будет, неизвестно. Но, по крайней мере, для стран, для народов, которые, или малочисленных народов, и для, значит, территорий, которых малые территории стран, да, для них это очень нехороший признак, который ведут себя эти большие страны. Мы же об этом говорим, да? Возможно, все такое и будет. Да, Аслан? Ясно. Я буду тут некоторые просто комментарии, я буду как вопросы это тоже зачитывать, потому что Да, да, тоже давай. интересно ваше мнение. Да. Константин тут пишет, ООН не работает как следует, ООН необходимо распустить. Нужна ли новая организация? Как вы считаете? Ну, насколько мне вот приходилось сталкиваться в Организации Объединенных Наций, я много раз бывал, там и в Женеве особенно, там в Страсбурге, здесь, в Америке, то они вот принимали их решения, они вот, эти все решения, которые они там принимают, находятся, значит, под, скажем, под возможностью, значит, наложения вето на любое решение. 5 стран, да, то есть 5 стран мира решает все. Насколько это справедливо, это понятно. Вот сегодня преступник, военный преступник, который, ну, Кремль я имею в виду, да, и Путин, они сидят и могут на любое там решение вето наложить, так? Они там, значит, могут любое решение, которое... То есть их не выводят из ООН. Значит, это говорит о том, что эта организация уже изживает себя. Она не в состоянии решать эти вопросы. И эта организация, хотя она организация государств мира, но она организована таким образом, что решить там вопрос практически невозможно, если не силовым путем. Вот до чего дошло. И что решения, которые там принимаются, в основном, многие вопросы, которые там принимаются, эти вопросы, ну, каким-то образом, значит, в поддержку той или иной агрессии или в защиту, значит, какой-нибудь страны принимает решение. Допустим, они принимают. Ну и что, кто этот вопрос решает? Вот он там, Организация Объединенных Наций, она принимает там несколько там резолюций, утверждений, начали говорить о том, что, мол, что эти то делают, это делают, про Россию я имею в виду. Ну и что, куда это пошло? Ничего, вот сейчас Трамп пришел и наложил вето или там, значит, санкцию наложил на Международный уголовный суд в этом, в Гааге. Как это понять? Значит, он все решения, которые принимает Международный уголовный суд, он-то сам не состоит в Гаагском трибунале, они туда не вошли, и России нет. Не Так? ратифицировали, да? Да, да. А вот они, значит, и санкции накладывают. И вот как получается вот это, значит, какие-то должны быть другие механизмы. Если, и главное это что? Мы же хотим, чтобы мироздание было такое, чтобы можно было бы как-то вот, значит, чтобы в мире была справедливость, чтобы свобода была личности человека, народов, и чтобы это мирно все происходило, и чтобы вот так вот мир существовал и развивался. Но они как-то не влияют на это уже очевидно. И что будет? Или они будут договариваться, что отныне будем вот это все исполнять, признать свои ошибки, переформатируется, там добавят в Совете Безопасности, кого-то выведут, других добавят, или так сделают. Как это получится? Пока что не ясно, но
ясно одно, что эта система, она такая, что пока она ничего не решает. Когда вот у нас, скажем, я всегда беру наш пример, когда так нас бомбили, убивали, и этот Бутрос Галя был тогда генеральный секретарь, так он там вообще и ухом не дол. Когда вопрос мы подняли на рассмотрение ООН, а он начал оправдываться, мы не будем рассматривать, мол, вопрос по заявлению чеченской стороны Жагара Дудаева. Для этого, если мне какая-нибудь другая страна, если Путин скажет, или кто там, Ельцин скажет только. И тогда было сделано заявление, тогда наш президент и парламент делал заявление, что вы являетесь преступником, и что настанет день, когда вы должны будете отвечать за свои поступки. В мире людей убивают ни за что, и за то, что они соблюдают международное право, и все. А вы здесь вот начинаете вот такие вот разговоры вести. Никакая разница, где они находятся и почему вы, если по всем этим правилам все создано, почему вы отворачиваетесь, почему. Но главным образом это сводилось к тому, что, мол, информационная пропаганда России преобладала, и никто ничего не знал, и все такие разговоры были. На самом деле все знали все. Ну, конечно, не было такой пропаганды, у нас не было такой пропаганды, не могли мы ее дать. Мы говорили, допустим, целый день, к примеру, я говорю, наши СМИ, наши связи, наши люди ездили по всему миру, всю ситуацию. А Россия, значит, по всем странам, мы имели один голос, они по всем странам мира вот эти свои политические, шовинистические, фашистские дела имперские развивали. И потом еще подкупали эти, ну, мы знаем эти примеры, много подкупали, значит, людей из разных стран и политических партий, финансировали, этим занимались. Вот что происходит в мире. Как это все разовьется, куда это пойдет? Мне кажется, что мир должен, собственно говоря, должен измениться. Вот это вот такая вот ситуация, она приведет к конечному итоге и может привести и вообще большой войне, атомной войне. Понимаете, вот в чем дело. Опасно, это надо регулировать, за этим надо следить. Что будет? Трамп это решит, что ли? Нет, не решит. А Россия-то не хочет решать. Россия хочет идти на пролом и быть снова первой державой в мире. Они об этом заявляют, они хотят вернуть все те территории, которые у них в Советском Союзе были, да и в царской России. Вот такая ситуация, насколько мне видится это, Аслан. Мгм. Спасибо, Аят. Вот комментарий от американца, нашего общего знакомого и друга. Новое руководство уже нашло руку фашистской Российской Федерации, дававшей взятки так называемым демократам. Идет жесткое расследование, много долларов арестовано, заблокировано. И Трамп обещал эти доллары раздать гражданам США примерно по 5000 на человека. Вот, А, да. и вот в связи с этим вопрос. Вот на самом деле мы видим, что и ЦРУ, он как бы сказал уйти в отпуск. Это такое, знаете, как будто недоверие высказал. Президент выразил недоверие целой спецслужбе. Хотя у них там их много спецслужб. И как вы считаете, и мы как чеченцы, на самом деле, конечно, к нам это, может быть, имеет не такое прямое отношение, как мы хотели бы, чтобы оно имело изначально, но ведь над нами был совершен геноцид на глазах всего человечества, и в том числе мирового лидера Соединенных Штатов Америки. Президент Клинтон давал деньги для того, чтобы малой кровью решили чеченский вопрос. Буш видел в глазах Путина душу, ну и так далее, и так далее. Можно много что сказать, конечно же, но сейчас вот эта ситуация, она неужели на самом деле будет вот так зачищена, и в мире неужели можно наступить рай на земле, если КГБ будет осуждено? Как вы считаете, это серьезно все?
то, что происходит. Ну, посмотрим, мы не можем сейчас сказать, если вот такие вот коррупция и предательство, скажем, передача информации русским, передача там другим, это, если все это идет и там это вскрывается, да, то это может быть, это должно быть демонстративно показано, кто виноват, судить надо, рассматривать надо по всем этим вопросам. То, что вот говорит наш друг Эд, мы тоже слышали это, и посмотрим, куда это приведет. Ну, понятно, что внутри Америки там вот эти события происходят, люди выходят, протестуют, те, которые недовольны, которые голосовали против, очевидно, Трампа, демократы. И на демократов сейчас льется разная там, ну, скажем, грязь, может быть, а может быть и на самом деле, но это все должно быть как-то вот решать эти вопросы надо. Решит эти вопросы Трамп? Сможет ли это решить? Сможет ли это, подтвердить ли это Конгресс, Сенат? Подтвердят ли это граждане Франции, то есть Америки? Там видно будет. Ну, похоже, что какие-то там вот он движения делает, и в Америке, я уже говорил, значит, люди, многие вот начинают понимать, что было там и как они могли жить гораздо лучше, а где-то что-то такое было, которое, ну, как-то вот не решалось. Говорили одно, а на самом деле другое делали. Видно будет, что и как, а сейчас говорить за внутреннюю политику Америки мы не можем, в их внутренние дела вмешиваться. Но по внешней политике, которая сейчас делает заявление Трампа, да, как кто-то сказал, как только переходит на внешнюю политику, то сразу наш Трамп превращается в Путина. Ну, наверное, это так вот метафора, но на самом-то деле он как будто с ним какую-то там игру ведет, выиграть хочет, наверное, у Путина. Видимо, они, вот я уже говорил, они там, когда встретились там в Саудовской Аравии, они не смогли путинскую команду убедить. И поэтому так раздражен, скорее всего, этот Трамп, и он накинулся, мол, это в этом виноват, мол, это Зеленский, он не должен был войну начинать, он то-то, то-то, он-то все это, надо там менять, еще такое. Ну, он так вот, открытый такой политик этот Трамп, открыто он говорит все, что ему придет в голову, потом говорит, нет, ну ладно, надо отойти назад, но он не совсем плохой, давайте этот договор заключим. Если бы они заключили договор, значит, это хорошо. Я так думаю, в этом проблеск есть. Если они говорят, что не все украл Зеленский, а украл и Байден, это тоже какой-то, значит, плюс отход назад. В общем, вот такая ситуация. Да, это так. Здесь мы об этом уже говорили. Да. Да. А если исходить из того, вот из той ситуации, что сперва Трамп выкатывал ультиматум, говорил, что он посадит обоих за стол переговоров, и потом резко риторика Трампа меняется в сторону поддержки или понимания, так сказать, путинской позиции. И даже он немножко перегибает, там говорит, что Украина начала, ну это оговорка, потом сказали, что Украина начала войну там и так далее. А если допустить, что Россия уже капитулировала, такое возможно, и потихонечку все сдается. Иран, Сирия до этого, сейчас в Саудовской Аравии, Рияде они встречались. Я предположил, что они, может быть, сейчас Иран будут сдавать, атомное оружие будут сдавать, но об этом пока объявить еще пока, как бы, наверное, не совсем удобно, потому что внутри России могут волнения быть. Возможно такое, на ваш взгляд? Нет, фактически возможно все, но есть, которые невозможно совсем. Они Россию сдать не смогут, если они, значит,
начнут сдавать Россию, и вот эта ситуация, которая вот так вот преподносится, да, что Да. они там сдадут атомное оружие, и это сдадут, так? Мгм. Ну, там есть люди, которые, в России есть люди, которые во власти и около власти, которые, конечно, с этим не согласятся. Они понимают, что они потеряют страну тогда совсем. И ради одного человека или там сотни, две или тысяч человек они не станут это делать, я так думаю. И на это они пойти не смогут. Другое дело, что они могут изменить систему власти, Мгм. там, саму систему власти поменять, из-за имперской сделать ее, значит, демократической, как они намеревались, или другой. А так, что они так сказали, этот обман, им верить нельзя. Я имею в виду, имперцам верить нельзя. Все, что с ними подписано, договорено, это бумажка, даже если оно будет утверждено и в виде закона даже. Для них и закон ничто, все они нарушают, все они гнобят, смеются с законов, какой-то, посмотрите, что мы, национальный вопрос, который очень грубо попирается там, так? Ну и другие все вопросы. Там вот говорят национальный вопрос, а в то же время русских противопоставляют всем другим нациям. И вот это вопрос, сталкивая их, они над ними сидит власть и решает. Если в пользу русских решает, они радуются. Пусть хоть бутылка водки там понюхать, если хлеб кусок, но все равно вот мы победили. Ну, в общем, это такая ситуация, которая сейчас непонятно как это. И вот эти вот забросы о том, что вот так, говорят, будет, да, вряд ли это будет. Сейчас же вот Путин-то никуда не уходит. Куда он уйдет? Никуда не уходит. Он может только, как говорится, уйти на тот свет, умереть, или его, может, погибнут, убьют. А так он не уйдет. Кто вместо него придет? Кто? Эти, что ли? Вокруг которых него сидят, это такие. Или эти либералы, которые на Западе, которые заявляют, что они там, или их там хотят посадить, помочь им там. Нам видно будет, что произойдет, и какую они позицию по политику будут вести. Вот какую политику вот сейчас поддержит будет Запад в отношении России, это будет видно, насколько они сами меняются. Чего меняться? Есть же международное право, есть то, что должно быть в отношении любого народа, допустим, да? Если оно вот так вот стало, допустим, в России, которая есть, вот эта Россия сформировалась незаконно. Она сформировалась, ее признали, она в Совете Безопасности. Вот она захватила эти территории незаконно. Чеченскую республику, там территорию Грузии и другие, ну, которые мы называли. А чего ж тогда, значит, остальной мир, который или Запад, или все не говорят? Вот вы должны вот это все освободить. Вы неправильно, не говорят. Они даже вот теперь, вот видите, говорят, Украина, вы начали войну, вы виноваты. Это уже неправильно. Это с этим никто не согласится. Не то, что мы, а это как раз идет против всех этих людей и народов, в частности, так, всех, которые есть во всем мире, народы есть. Есть маленькие страны. Вот 40, больше 40 стран мира, члены Организации Объединенных Наций, которые по территории и по численности населения меньше Чеченской Республики Ичкерия. Они же есть и другие страны. Вот какая вот такая вот ситуация, как она будет развиваться. Мы можем говорить, как это будет, но это нужно решать, это должны собраться эти страны, и должны... Это очень большая работа. Куда это пойдет, неизвестно пока. Но, по крайней мере, сейчас то, что есть, оно очень плохо работает. Не работает почти. Вот что я имею в виду. Но для нас, для чеченцев, важно, что наш народ проявил свою волю, провел общенациональный съезд чеченских народов, создал свое государство в рамках современного международного права. И если даже другое будет, какой-то, значит, миропорядок, да, это будет учитываться. С учетом этого, это мы сделали. И это очень важно. Поэтому те, которые хотят нас лишить этого, это враги нашего народа, это враги внутренние, это враги внешние.
то хотят вот решение нашего народа отменить и сказать. Это враги, фактически они враги. Некоторые не понимают, что они там говорят, некоторые не знают, что из этого выйдет, просто так фантазируют. Эти фантазии не пройдут. В современном мы же мир видим, какая ситуация складывается. Вот так вот, Слава. Спасибо, спасибо, Аят. Ливан Кчерава. Салам, Ливан, салам, дорогой. Вопрос уважаемому Аяту. Вот Трамп не против выборов. На самом деле дистанцируется от Зеленского в Украине. Также настаивает, требует он де-факто власти Грузии провести повторные выборы. Так, это все говорит или сейчас одну минутку, говорит ли это о том, что Трамп собирается поддержать только легитимные власти в этих странах и не собирается уступать России позицию на Кавказе? Ну, вот то, что он там поддерживает, скажем, требует от незаконно избранной власти, очевидно, что в Грузии, что произошло, же видно было, как они вот взяли, просто вот насадили власть, так? Насадили. Это было видно. И поэтому народ выходит, там, бастует, требует переизбрать эту власть. И, видимо, с учетом того, что эти выборы не признали почти во всем мире, да, почти многие там, ну, некоторые только, то и видя вот эту ситуацию нестабильную, и мы тоже поддерживаем, конечно, почему должны быть эти выборы, незаконные выборы должны быть признаны. Конечно, они хотят, чтобы народ это был. Это одно. Но это у них такая двойная политика. В одном месте они так хотят, а в другом месте они не хотят этого. Так что здесь вот эта ситуация такая, выборочная, собственно говоря. А на Кавказе, Кавказ, конечно, это важный такой регион мира, где мы должны как-то вот, значит, быть в соответствии с современным международным правом, объединить наши усилия. И когда вот возможность было создать свои вот эти вот государства, маленькие, может быть, малочисленные, многие вот народы не сумели это сделать. Наш народ смог сделать, грузины сделали, остальные сделали. Ну и вот создали, вернее. Теперь это у нас насильно пытаются отнять, как и у других. И у нас там захватили территорию. Ну вот какой-то четкой ну, значит, прошедший по всей вот позиции законодателей, принципов мира, чтобы как-то все стали на эту линию, этого как-то не наблюдается. И это, в общем, не так вот просто это все, я хочу сказать. Конечно, мы на Кавказе должны объединиться все, должны объединиться. Мы тогда планировали создать Кавказский дом, такую ассоциацию, так, стран и народов. И я надеюсь, будет настанет время, мы это сделаем, создадим свою там ассоциацию государств и народов, и будем там в этом регионе, никого не подпуская, мирно с другими странами жить. Это очень важно для нас. То есть мы сами себя, если мы будем разделены на части, то нас всех это поодиночке могут уничтожить, к чему и ведут ну, вот, сегодня эту политику такую, диктаторские и те, кто помогает диктаторам, политику такую. Слава. Ясно, спасибо, Аят. Так, давайте я чуть-чуть посмотрю, что у нас. Алейкум ассалам. Друзья, всех я вас приветствую. Шавига Машур. Если я не увидел комментарий, вы можете его продублировать, друзья. Не говорите там вверху написано, чтобы я не искал, просто повторите, и я его зачитаю. Так, алейкум салам, витаю, шалом, всех, друзья, я вас приветствую. Всех. Прими запрос, уважаемый Гзизер, я попозже, может быть, сейчас, давайте мы сейчас пока поотвечаем на вопросы, а потом, если останется время, можно будет подключиться, и вы тогда сможете принять участие.
Так, здесь я вижу только, комментарии идут, вопросов. А так, в целом, как вы считаете, если сейчас вот все как пойдет по данной, программе, которую сейчас практически Трамп и его команда запускают, война остановится в Украине? Ну, мы всегда вот этот вопрос поднимаем, потому что хотим, чтобы это было. Но как она остановится, если учетом всех интересов украинского государства, Мгм. то она остановится. Если с учетом интересов агрессора, то война просто это заморозит конфликты, это так называемые, будет держаться. Это значит, за это будут еще бороться в будущем. Так? Там, Мгм. в общем, такая ситуация. И это зависит сейчас, если, скажем, Путин выдаст вот это то, что произошло, как будто бы он там выиграл, там боролся против всего Запада и победил, если ему дать такой шанс, то он снова там, значит, накопит свои эти стрелы и снова будет готовиться стрелять и захватывать Украину, пытаться не только Украину, мы же должны понимать, что он хочет сделать не только Украину, он хочет и балтийские страны забрать, он хочет и среднеазиатские, закавказские, все он хочет вернуть. Это же он ГДР, он же открыто об этом говорит. да. А это значит возвращение, значит, после военного периода 45-го года, вот жили вот эта холодная война снова. Это значит, ситуация очень такая, знаете, что будет. Понятно, что нельзя с этим соглашаться. И войну можно остановить, но и с гарантией того, что она больше не повторится, и что вопрос должен решаться мирным способом. Те территории, которые захватили, должны быть возвращены Украине, настоящей стране. Потому что есть принцип международного права, которым запрещено 75-й год в Хельсинки, где сказано, что изменение границы с нашей стороны то есть запрещено, невозможно. А Мгм. они вот с нашей стороны нападают. Кто нападает? Именно нападает кто? Россия. Вот они ее создали, она создалась и начала нападать, убивать людей, ни с чем не считаясь. Так что это такое? Мгм. Поэтому как это будет, войну как остановить можно? Вот у нас сейчас война остановлена, но сопротивление есть. Мы сейчас на международной арене и, значит, правовой, и другой, во всех сторонах, правозащитной стороны, со всех сторон ведем борьбу за то, чтобы освободить нашу территорию. А многие наши люди, которые здесь на Западе, понимая или не понимая, а скорее всего понимая, говорят, что мы боремся за национально-освободительное движение, мол, боремся за создание своего государства. Мы должны понимать все, что мы не за создание своего государства боремся. Мы создали свое государство в 91 году, и тогда и приняли все атрибутики, все наше государство есть. Мы боремся и должны бороться на Западе за деоккупацию территории нашей страны и восстановление там нашей легитимной власти, избранной и созданной в 91 году и переизбранной в 97 году на основе нашей конституции, законов, не принимая никакие другие отходы от этой основы. Потому что в нашей конституции записано, что все, что противоречит основам нашей государственности, приняты любые законы, там, любые документы, они не имеют силы с момента их принятия. В нашей конституции записано, 5 статья, есть конституционный закон принятый, есть еще другие законы, которые приняты, в котором сказано, что на территории Чеченской республики Ичкерия никакие, значит,
принятые выборы или другое не имеет юридической силы, поскольку властью становится та власть, которая была и до вхождения, то есть агрессии, и до вывода последнего оккупанта на территории нашей страны не могут быть проведены выборы. Как вот они сейчас говорят, в Украине надо провести выборы. Как можно провести выборы на территории Украины, где идет война? Так они там бомбы будут туда кидать, сюда кидать, всех подкупить там. И так вот идет война, и мы видим, как сложно. Это очень как раз-таки то, что вот, ну, говорят, они надо там выбор провести. С какой это стати, вот говорят, надо выборы провести там? Мне кажется, это неправильно, потому что у них в Конституции записано, в ходе войны не могут быть никакие выборы. Мгм. Так что это и у нас так, и вот такая ситуация. Мгм. Аят, вот у русских план восстановления своей советского образца новой империи вплоть до ГДР, да, вот сейчас они планировали и прямо об этом говорят. И Илон Маск, ближайший человек Дональда Трампа, поддержал пропутинскую партию АФД. Она была пропутинская, ее поддерживали много русскоязычных граждан Германии, жителей Германии, которые здесь проживают. И большая часть ее поддержки, ее электората сосредоточена именно в Восточной Германии, где когда-то было вот это ГДР, Германская Демократическая Республика. С какой целью он это делает? Зачем они это делают? Вы можете объяснить нам? Ну, с какой целью? Потому что они, я же говорил, что то их заявление грубо противоречит современному международному праву, принципам, и противоречит тому, что, то есть они хотят, как бы, значит, это намеки на то, что современное мироустройство, и вот это все надо, мол, изменить, противодействовать, как и Путин фактически действует, они вот как бы в поддержку его эти делают заявления. Они не принесут никакой пользы, я так думаю. То есть у них какие-то масштабы, те, которые это заявляют сегодня, будь то Илон Маск или Трамп или другие, вот если они заявляют это, то можно создаться впечатление, что у них какие-то вселенские, значит, задачи хотят они решить. Не мировые наши планеты, а еще более вселенские они хотят. Вот для этой цели, более обширную, невидимую, вы не видите там, проблему, которую надо решить чуть ли не на всех планетах вокруг Солнечной системы. Вот эти вещи они говорят. Но или это какой-то заскок, или какие-то там уже, значит, перегибы. А это может быть, Да. мгм. А это может быть связано с тем, чтобы перехватить инициативу у Путина и забрать этот электорат, который, если здесь демократия, нужно уважать мнение всех, а их на самом деле очень много поддерживают. Вот АФД в Германии начали поддерживать. И в том числе из-за беженцев, которые здесь очень много на самом деле беженцев, которых пустила в том числе Меркель. И люди, ну, недовольны, прямо скажу, недовольны. Ну, это посмотрят. Я не знаю, как там, но все равно большинство людей в Германии-то, я думаю, процентов 85-90 это немцы же, так? Вот Мгм. как они выскажутся, так и будет. У них завтра выборы, да? Выборы Да, завтра. завтра выборы, да. Ну вот, у нас завтра вот день возрождения чешского народа. Мгм. В то время здесь делаются разные вот заявления, наши эти отступники, наши самозванцы принимают, они заранее, за месяц, за два забивают, как говорится, флажки и начинают, мы собираем, не собираем, а потом выясняется, что это они. А мы-то это знали, они говорят, что у нас ТЗ. У нас ТЗ с 94 года был отменен, а у нас 23 февраля 94 года это день возрождения чешского народа. И если кто-то пойдет на этот митинг,
то надо напомнить этим людям, что это так. Надо смотреть, с кем мы имеем дело и какую позицию они занимают. У нас много в пользу русских работающих людей, которые вот этими организованными делами занимаются. Мы об этом говорим, но по крайней мере, если мы не будем говорить и молчать, то это значит, мы согласны с ним. Мы не согласны с ними. Эти люди, они ведут себя, активизируются, кто им помогает. Видите, сегодня там Трамп помогает Путину. Они кажется ему, теперь у них все дела пошло хорошо. Как бы, так? Но на самом-то деле мы не можем уходить от нашей основы, от решений нашего народа. Я вот призываю всех тех, кто у нас граждан нашей республики, и чеченцы, и другие люди, не обманывайтесь, у нас есть своя страна, которая создана нашим народом в рамках современного международного права. Правда, она оккупирована, но борьба за ее деоккупацию продолжается. И мы должны в этом ключе работать на Западе и по всему миру по освобождению нашей территории, воссозданию нашего государства. Никакие другие, скажем, виды государств не могут быть сейчас созданы в противовес решению нашего народа. Все, что там делает, под любым видом, это не пройдет. Это противоречит и здравому смыслу, и логике, это противоречит всему, что есть. И если наши люди собираются, допустим, завтра, 23 февраля, это есть день возрождения чеченского народа. А это в 50 лет, когда исполнилось ссылка чеченского народа в 1994 году, было принято это на общенациональном митинге. Об этом заявил наш первый президент, прямо заявлено и сказано. И теперь от этого по чуть-чуть отошли от нашего герба, отошли от нашего флага, отошли от нашей основы, теперь уже отошли и от того, что и у нас и этот день возрождения, они его называют снова тезят, это как раз то, что нужно нашему врагу, нашим имперцам, которые. Это нельзя делать, Я просто хочу сообщить нашим гражданам, что это так. Мы должны стоять на своих позициях и не допускать этого. Если люди придут на это, они должны этот вопрос поднять и сказать. Почему вы это называете так, а не говорите, что это, скажем, день возрождения нашего народа. Это не значит, если мы находимся в этой ситуации, что мы должны, уйти от той основы, которая у нас здесь есть, и работать на основе той, которая, приемлема в России. Это нельзя делать. Мы не являемся частью России. Наша страна оккупирована. Я хотел бы это донести на наших граждан, которые завтра могут собраться в разных городах Европы или других континентов, что вот такая ситуация, она есть, она объявлена, и ее никто не имеет права отменять, кроме самого народа. А так, в этот день, нужно учитывать этот момент. Баркалая, здесь Эд пишет, в администрации президента знают, что в Украине очень много агентов фашистской Российской Федерации. И недавний арест СБУ, одного-то высокопоставленного там задержали, и сам Малюк, глава СБУ, его за шкирку держал, по наводке спецслужб, я полагаю, это ты имеешь в виду ваших американских спецслужб. Я думаю, в администрации изучают вопрос Ичкерии. Аят, как вы считаете по поводу агентуры? Вы, конечно, не любите говорить про внутреннее дело Украины, но что вы можете сказать по этому поводу? И вообще вопрос Ичкерии можно будет обойти или объехать как-то и не заметить его американцам, я имею в виду? Они могут забыть? Вот это есть такое выражение, нельзя быть наполовину беременным. Если беременен, то полностью надо решать этот вопрос. Это вопрос принципиальный, надо его решать и везде, и всюду к этому принципиально относиться к этому. Если
мы будем там позволять этой агентуре работать или там нарушать это, там нарушать. Что это тогда за, что за это международное право, что это за принципы. То есть к этому мы должны стремиться, к этому мы должны, значит, пример показывать для остальных. И Америка тем более могла бы вот в этом вопросе быть тверда. Мы помним, как это они не обращали внимания на то, что происходило с нами, когда нас убивали. Ты уже сам говорил, давали деньги, давайте решить малой кровью. И мы никогда это не забываем. Это была ошибка. Если теперь эту ошибку не исправят, Соединенные Штаты Америки не заявят об этом, это тоже очень печально может отразиться на судьбе, скажем, этой международной правовой основе. Вот так. Она должна быть целиком или должно быть где-то кусочками, где-то там двойные стандарты здесь не должны проходить. Я так думаю. Конечно, чеченский вопрос – это один из первых вопросов, когда позволили России вот таким образом нагло прийти и убивать людей мирно. Людей, у которых не было никаких ни вооружений, ничего, просто автомат. Да, убивали и все. А говорили, что у них оружие есть, что это есть. И клеветали, день и ночь клеветали на нас. Да. Поэтому здесь это важно. Сейчас, конечно, информационная такая работа, она более, значит, мощная. Мы можем говорить и там, и здесь, по интернету. А тогда это было совершенно невозможно. У нас даже телефона не было, чтобы связаться. Тогда, 94-й, 91-й, 92-й год не было. Это там редко какой-то чемоданчик, который с телефоном, если будет, а с ним там говоришь, ну и что такое, из миллионов разговоров один голос наш говорит. А кто о нас думает? Кто знает, где мы находимся? Вот эти вещи должны быть, ну, просто рассматриваны, и на них надо обращать внимание. Я так думаю. Спасибо, спасибо, Аят. Трамп грозится, точнее, не Трамп, наверное, это ССЦ или СС пишет, Маск об этом говорил, грозится отключить Starlink Украине, если Зеленский не подпишет договор о передаче контроля над редкоземельными ресурсами. Бесстыжая форма шантажа. Аят, как вы считаете, отключит или просто это блеф? Ну, Это пока же... не включили, не отключат. А если отключат, там посмотрим. Потому что этих шаги, которые грозит, он не грозит. Он же сказал, что, значит, вот не буду, вот они подпишут, теперь говорят, мы новый договор послали уже, мол, подписываем или подписали. Ну, такой рамочный договор для начала, потом будем по деталям его рассматривать. Эти сказали, Маск сказал, ну я уже повторяюсь, что оказывается не все украл этот Зеленский президент, а и это и Байден украл эти деньги. Но они такие вещи говорят, ну как будто бы, ну так просто на все это говорят, и там посмотрим, отключит, не отключит. Но, по крайней мере, ясно одно. С самого начала он делал заявление, что он будет поддерживать Украину. Трамп делал это заявление. Потом он говорил, что за 24 часа остановит, потом 3 месяца, потом полгода. Ну, то есть он от этого, то, что он говорил, от этого он не слазит все же, не слазит с этой. Он не говорит, не буду. Он там пытается, а там посмотрим. Ему, если он пойдет по иначе, вот то, что он не говорил совершенно предвыборно в своей кампании, он вот эти заявления сегодня делает. Мы же это видим. Поэтому вот такая ситуация. И что он там сделает, мы же как бы не шейхи, но понятно, что он в чем-то там заинтересован. Вот все говорят, он как будто заинтересован. В чем он там заинтересован? Что его заставляет это говорить и делать? А почему он это не говорил перед предвыборной кампанией? Молчал.
Что он там народ обманул, что ли? Не говорил теперь. А он говорил, что он будет вот защищать, он будет помогать как-то Украине, что войну остановит, он говорил. Но он же не говорил остановит войну, отдав часть Украине, России. Не говорил? Нет. Значит, с этих принципов он не может уйти. А посмотрим. Там, конечно, сложная ситуация, очень сложная в самой Америке ситуация, как мы видим, и сложная по всему миру. А посмотрим. Аслан. Вива, да здравствует независимое государство Ичкерия, деоккупация Чечении и восстановление законной власти президиума Чили. Это неминуемый процесс, так будет, это закономерность. Да, Ливан? Вива, Грузия, спасибо большое, спасибо. Может русским дать русскую республику в Арктике? Как вы думаете, Асланбек Тутаев говорит? Ну, это шутка, конечно, но каждой шутки есть доля. Но у них есть Северный Ледовитый океан, у них есть за полярным поясом, у них территорий много. Этих территорий, которые у них есть, они неиспользуемые, у них много, большая территория, поэтому здесь посмотрим. Не знаю, зачем им дать. У них есть своя территория сейчас, им не хватает, они хотят другие страны захватить и эти территории. Вот они в Сирии все время держали этого Башар Асада, а там очень важные были эти нефтепроводы, которые, я вот повторяю это много раз, и об этом и русские сами говорят, что там, в общем, они наложили, как говорится, лапу на это, и через это все продавали и разбогатели полностью. Они не давали там поднимать цены или поднимать возможность пропускать вот эти нефтепроводы. Через Сирию должны все идти, если Европу, так? И вот они держали там это все. А теперь раз это все, значит, они там проиграли, и Сирия, и другие страны. Почему им нужны? Для того, чтобы себе больше экономически захватить. А вместо того, чтобы вот за все эти годы, даже вот за последние, скажем, 30 лет, Китай как развился. У Китая не было таких экономических возможностей развиться, как бы мог Советский Союз развиться. У него там чуть ли не знаю, 5-я или 6-я часть территории мира, так, и столько экономических там ресурсов, все это. Они ничего не делали, все время готовились к войне. К войне, которая должна была быть совершена для того, чтобы весь мир захватить. Они песни даже такие пели. Мы в школе, когда учились, такие песни пели, что мы весь мир захватим, кто был ничем, тот станет всем. То есть они хотели это делать. А вместо того, чтобы человеку вот так вот дать возможность жить и создать такие условия, нет, нет. Посмотри даже сейчас во всех окраинах России какая ситуация. То, что нет ни в одной стране. Такая ситуация. Слава. Так, спасибо, спасибо, Аят. Аят говорит, Мухаммад Путин последовательный в своих действиях. Его слова на Мюнхенской конференции развала СССР самая большая геополитическая ошибка. Из этих слов можно понять, что можно ожидать от РФ. Ну, комментарий. Ну да, конечно, он это говорил тогда, что это большая ошибка, да? Он тогда он, собственно говоря, не был у власти, но он был где-то около власти, он был в этой организации. В конечном итоге эту власть вот захватили они, развалили они Советский Союз, это КГБшники, спецслужбы пришли к власти. Сегодня во власти там все эти спецслужбы, как мы знаем с вами, и наверху, и в самых таких узловых местах они, экономики, везде все у них в руках. Они этим занимают. Здесь видно, что такая ситуация очень такая. Но
Они хотят вернуть, они открыто заявляют, они говорят, и мы говорили об этом, они говорят, да, эти у них планы строятся. Но многим казалось, что они не сделают это, не пойдут на это. Но видите, они пошли, они по чуть-чуть. Взяли вот, допустим, против нашей республики, там другое. То, что они позахватывали, да, они говорят, вот отдайте нам то, что нам принадлежит, то, что мы захватили. Сегодня они говорят. А мы, чеченцы, должны, грузины и другие должны понимать, что если они требуют отдать им даже то, что они сегодня Украине захватили, что речь не идет об освобождении Чеченской республики, территории Ичкерии. Понимаете? Это надо сразу понимать. Они здесь ведут такую работу, что если там Украина не сможет это, и они хотят, застолбив вот эту ситуацию в Украине вот таким образом, а в других республиках и Грузии, и Чеченской республики, ну и той же, скажем, Белоруссии и далее, не имеет никакой речи, если они даже в Украине пытаются это сделать. И им там как-то способствуют, содействуют, пытаются, скажем, европейцы или американцы. Это неправильно. А где же это тогда международное право, где же все остальное? Мы так в этом вопросе должны рассуждать. Ясно. Так, YouTube комментариев не вижу, только комментарии, вопросов не вижу, только комментарии. Так, вот у меня вопрос немножко отстраненный от темы. Здесь разные деятели, которые на религиозном основании призывают не брать гражданство европейское людей, которые здесь находятся. В частности, они говорят, что по исламу это нельзя получать гражданство. Напоминает, знаете, когда шла активная фаза геноцида чеченского народа, когда Кавказ-центр распространял фетву какую-то там какого-то ГБшного муллы или попа, который говорил, что на митинги выходить это харам, это вредно, это кафирские штучки там и так далее, чтобы люди не выходили. И вот сейчас говорят не выходить, не получать гражданство стран, в которых проживают. Как вы считаете, нужно ли чеченцам, которые имеют только лишь российское гражданство, находятся здесь некоторые как беженцы, имеют политические статусы, попробовать или получать гражданство, местные паспорта? Ну, люди, которые говорят, что, мол, это харам, все такое, да, они хотят сказать, что мы живем по законам шариата, они так хотят сказать. А где мы живем по законам шариата? В какой стране? Почему все исламские государства, скажем, и те же арабы, и возьмите любые мусульмане, они все берут эти гражданства, живут в разных странах, да, и турки, и арабы, и ну какие, возьмите любые. А нам нельзя. Это кто такое придумал? Сам придумал кто-то, что ли? Мы по нашей конституции, у нас четко, да, в конституции, да и в законе сказано о гражданстве, что любой человек, который, значит, имеет корни чеченские, да, из Чеченской республики, чеченские, он является одновременно гражданином, где бы он ни был, какое бы он там гражданство не имел, любой страны мира. То есть это не относится к нам и к нашей стране. Так что мы будем относиться к этому так вот. Это разные люди там по свою точку зрения говорят. Если бы это было бы действительно сегодня мировой порядок, там мироздание было бы там исламское или христианское или другое, а сегодня же мироздание, оно такое, знаете, международное право, и оно относится к свободе личности, главное, свобода личности, свобода право, значит, человека, все это, вот это взято за основу, а не религиозная. А свобода вероисповедания, она есть и в нашей стране, в нашей республике, да, есть. Каждый может, значит, исповедовать свою религию
отправлять свои там разные ритуалы и прочее. Это нет, лишь бы не нарушали законы нашего. Многие, правда, пытаются сказать, что у нас принято там шариатское правление. Нет, этого не было. Были попытки, потому что вот эти люди, которые не понимают, не видят картину дальше, как говорится, себя, не видят, как мы будем дальше жить, мыслят вот этими категориями, которые у них в голове. Мироздание, ты веруешь, веруй, ты придерживаешься той энергии, придерживайся, но нельзя из этого делать ни государство, ни стол, ни стул, ни стены, скажем, ни столбы нельзя делать принадлежности, чтобы от них требуют, чтобы они религиозные, в том числе и государство религиозное нет. Религиозное государство это только вот Ватикан. Вот есть маленький островок, скажем, в Риме, там очень маленький кусочек земли, это считается религиозным государством. Остальные не в арабских странах, где нету религиозных государств. Так что здесь разговоры это просто излишняя вот эта вот пропаганда, которая идет. А с какой целью, Аят? А? Какой целью это делается? Для чего это делается? Ну, это как раз-таки в пользу того, чтобы, скажем, наши люди, чеченцы, которые находятся в Западе, как-то вот в отношении их снова начались какие-то претензии. И это как раз-таки идет из Кремля, не брать. Из Кремля это идет. Чтобы из-под юрисдикции русских мы Да, не уходили. да, Оставались это под идет, нас. это их работа. Это возьмите, посмотрите, есть такой Дугин Александр, фашистующий философ и все такое. Он нам рассказывает, что они делали с нашим сопротивлением, как они раздваивали наше сопротивление, что они делали. Так что не Дугин и другие нас учить. Наши предки были, есть, и у нас свобода вероисповедания, кто хочет любую религию исповедует. И наши граждане, которые есть другой национальности, могут свободно. Это у нас записано, это есть в нашей Конституции. Так что этому можно смело не верить. И надо, если вы достойны, и вас принимают там гражданство, и надо, значит, следить законопослушным, быть в этих странах, и не противоречить, не делать какие-то шаги, которые, значит, делают пятно на наш народ, который хочет выжить в этом огромном, значит, мире. Так мне кажется. Так, спасибо, Аят. Так. Вот у меня здесь есть телеграм-канале, если кто хочет говорить, тоже можете задать вопрос или сказать. Есть желающие? Пока я не вижу. Есть слушать только. То же самое могу сказать по поводу тех, кто находится у меня тут в ТикТок. Друзья, если вы поднимете руку, я могу вам предоставить слово, и вы можете в прямом эфире задать вопросы уважаемому Аяду Идигову. Так. Так. Сколько мы уже находимся в эфире, Аслан? Ну, мы 1,5 часа, Аят, почти без 1 минуты 1,5 часа. Вопрос, Аят, вопрос от Магомеда. Есть ли идея, которая может объединить Кавказ? Есть эта идея создания Кавказского дома, объединения Кавказских республик и стран в единую конфедерацию. Наподобие Евросоюза, Аят, или как это должно выглядеть? Да. Наподобие Евросоюза объединиться и там экономическим, и в других там планах. Это было тогда. Но тогда вот эти вот войны, которые против нас организовала Россия, она пыталась, ну что она делала, мы знаем, и оно пока, значит, ну оно есть, эта идея есть, она разработана, ну, так что и над этим мы и с грузинами работали,
даже принято несколько меморандов, уже мы принимали вместе с грузинской стороной. Так что это есть. В будущем посмотрим. Нам нужно, значит, там, вы же видите, как на Азербайджан, на Грузию, там, на Армению, как давит Кремль. Видите, как они? Они хотят этот узел выхода на юг иметь у себя в руках. Вот в чем дело Россия, что хочет. Поэтому мы считаем, что этот вопрос очень важный. И вот эта конфедерация, которую мы можем создать, да, то есть Кавказский дом называя, это очень важный момент. Это тогда планировали Зviad Gamskhurdia, Жохар Дудаев. Были встречи в Баку и с этими президентом Азербайджана, Грузии, там и президент Чеченской республики был, там Жохар Дудаев и другие, они собирались, там тоже говорили. У нас тогда в Грозном проводилась специальная конференция, где они приезжали, обсуждали эти вопросы. Но оно на этом и остановилось, потому что началась вот эта война, и пошло вот это. И это как раз-таки они войной хотели все это отбить. Вот такая ситуация. Вот эта идея есть, да. Как известно, Кавказ очень разнообразен, и часть Кавказа, которая сейчас является добровольной, как они сами не высказывали другого мнения, частью России, они должны входить в Кавказский дом, или это только равные свободные народы и государства должны входить? Ну, здесь тогда ж в Кавказский дом они могут по мере вот, выражения своей значит, позиции создать свое государство или отдельно быть, или выйти из состава России. Там тогда имелось в виду весь Северный Кавказ, Ставропольский край, вплоть до Волгограда и Южного, вот это все имелось в виду, вплоть до Ростова, вот это все сделать Кавказским домом тогда планировалось. Ну, какая-то идея была такая. И тогда это было бы, это все зависит от того, как вот, куда денется вот эта вся, ну, скажем, вот эта Россия, как она будет существовать. Эти народы, которые они втянули туда незаконно, они могут этот вопрос поднять из-за незаконности, значит, лишения их права создать своего государства. У них не нашлось лидеров, не нашелся, значит, такой орган и партия или движение, которое смогла бы решить этот вопрос тогда, как решили в Чеченской республике. Но главным образом потому, что очень сильно давил на все этот Кремль тогдашний. Ельцин и его окружение, это все сидели там, эти коммунисты, которые называли себя демократами, так? На самом деле это были те же коммунисты, и они вот незаконно 31 марта 1992 года объявили о создании Российской Федерации России. Хотя никто из этих народов вот не провел ни референдум, не сделал никакие решения. Они просто написали, что это воля этих народов. На самом деле их воля не была таковой. У них никто не спрашивал, взяли, записали те же коммунисты, которые сидели во главе этих республик, еще при Советском Союзе, вот эти первые секторы обкомов, ЦК, партии вот эти. Они взяли, подписали и вот создали эти Российскую Федерацию России. А наша страна еще до создания этого государства уже заявила, создала свое государство, приняла свою конституцию и все такое. Так что вот эти вещи надо знать. Я думаю, что это полезно знать, и мы об этом говорим, поэтому часто. Спасибо. Вопрос от Ливана Кочаравы. Уважаемый Агят, как вы считаете, имеет ли перспективу имперский формат 3+3 Россия, Турция, Азербайджан, Иран, Армения? Это же против идеи Кавказского дома. Видите, я сейчас не могу сказать.
тогда было это против или нет, имперский вариант, это будет, видимо, не конфедерация. Мгм. Это просто, видимо, такой какой-то союз. А мы-то имели в виду именно конфедерацию, они же не конфедерацию делают, там, вот, которую он говорит. Там не конфедерация, там не объединение этих стран. Это не как Евросоюз они хотят сделать. Мгм. Вот что я имею в виду. Россия, вот это то, что говорю, Турция, Азербайджан и все такое, Мгм. это не конфедерация, это не объединение государств. Ну, как Европейский Союз, они не объединяются. Просто они имеют в виду, что это будет вот, ну, какие-то отношения строить между собой, оставаясь, но не единую. Там надо посмотреть, что они имеют в виду. Я не читал это, собственно говоря. Да. Мгм. Вот так вот, мне кажется. А, Я вот, Мухаммад, я на правах модератора немножко твой вопрос а, переформатирую, так сказать. Аят, как вы относитесь к кадыровским или российским спортсменам, которые за деньги легитимизируют российский оккупационный режим Чеченской Республики Ичкерия? Ну, я бы не сказал, что они за деньги легимитизируют, так? Это молодые люди, которые занимаются спортом. Если они имеют спортивные достижения, и это не должно относиться к политике. Так? Спорт, это не политика, так заявлено везде. Хотя это Ну, политика, конечно. заявлено. Да, Да, да. самое. Хотя это политика, конечно, там говорят, что и разного рода общественные движения, там, то тоже, мол, это демократические там общественные, тоже не политика. Это все, конечно, политика. Мгм. Но в этом смысле, если они там занимаются спортом, так, и они не могут сейчас какие-то там вещи заявлять, занимаются спортом, мне кажется, хорошо, пусть занимаются спортом, кто им уже лучше пусть они будут заниматься там спортом, чем ничего не делать. Мгм. Они же не могут. Ну, они могли под другим флагом выступать, Аят, а не под российским флагом, за Россию, получать деньги Ну, от это, этого. да, это может, да, по другим каким флагам. Если они в другой стране, в Турции выступают, во Франции выступают, в Германии выступают под другими флагами, но Мгм. они в то же время заявляют, что они чеченцы. Так же? Ну, А Кадыров раз они тоже находятся... чеченец. А? Кадыров тоже чеченец, Закаев тоже чеченец, заявляют. Нет, ну, Кадыров чеченец, Закаев чеченец. Мы же говорим сейчас о политической составляющей, так? То, что наша территория захвачена, и поэтому они, если где-то в этом отношении проявляют свой национальный патриотизм и за свое государство, так они болеют, а так им запретить, давайте это не делайте, вот вы там преступники, это говорит, мне кажется, излишне сейчас. Они могут, конечно, те, которые открыто там демонстрируют вот это, то о, мы там, мы русские, мы там великие Россию, то это уже зашкаливает, это больше. А так пусть занимаются спортом. Нам Мгм. нужны и спортсмены, нам нужны и э, другие виды деятельности. Мгм. Мне так кажется. Конечно, они идут туда и становятся кем-то. Но нам больно, конечно, когда они говорят, что мы русские. Если они говорят так. Ну, я не видел нигде, что они говорят, что мы русские. Ну, России нет, но, например, когда вот сейчас было нападение на Израиль и нагнеталась обстановка, один из спортсменов прямо призывал всех поехать сражаться против евреев, Израиль и так далее. И мне стоило усилий, чтобы людей предупредить, делать видео, бороться с этим, чтобы туда никто из чеченцев не поехал. Это была явная провокация, которая использовалась с высокой трибуны
благодаря этому спортсмену. Мне кажется, это такое же зло, как и коллаборанты, которые служат России и Ну, держат в руках автомат. да. Но сам он поехал туда. Нет, конечно, это только провокация была. Они же Ну, это сами не едут. провокация, все, это провокация. Он, видимо, под воздействием российской этой агентуры и это и говорил. Да, конечно, Понятно. Среди да, спортсменов есть тоже такие, да. И среди обычных людей есть, среди религиозников есть. Мы же знаем об этом. да. Поэтому здесь мне так это видится. В общем. Мгм. Я сам спортом когда-то занимался тоже, вот мне это кажется тогда очень было хорошо, как бы. Он там Мне выкладывается на кажется, конечно, мне кажется, вы исключение из правил, потому что обычно спортсмены не заради денег, не заради родины, народа, а ради личной славы, денег, для этого идут. И много примеров, когда спортсмены, редко-редко, когда были спортсмены, которые переходили на нашу сторону, сражались, гибли. Вы всю свою жизнь, будучи таким успешным спортсменом, стоите на позициях своего народа, хотя могли бы стать героем и Советского Союза, и нынешней, там, не знаю, России, и зарабатывать деньги, быть известным и все такое. Но в основном продажные эти спортсмены, как и артисты разные, которые есть. Ну, артисты это понятно, а вот от спортсменов как-то не особо ждешь это. Ну так, мое мнение. да-да, конечно, можешь так говорить, но я скажу тоже, что не все они такие. Я знаю вот многих и спортсменов, я знаю лично, которые участвовали в военных Действия. операциях, я их знал лично, потому что в то время я тоже занимался, я многих знал. Это только какая-то исключительная, какая-то вот часть. Ну, я тебе скажу, процентов 2-3, не больше эти, честно тебе скажу. А остальные просто были такие. Это просто то, их ты видел, а других ты не видел, вот которые воевали, гибли. Я знал многих таких. Вот я знаю, я знаю, у нас были Котир спортсменши, которые отдали жизни, которые сражались, много было, разных было. Да, Просто конечно, да. Просто когда эти люди, вот мне, например, стоило усилий, чтобы там рассказывать что-то, создавать канал, как-то стать немножко заметным, чтобы. А спортсмен, он может быть очень хороший спортсмен, который, конечно, трудится, он может стать очень заметным, он очень стать известным может, потому что ну, спортсмен это зрелищно, это красиво, и на самом деле это спорт, спорт это политика. И за это время не нашлось ни одного спортсмена из Чеченской Республики, которые выехали бы сюда. Конечно, здесь не так платят, как Россия, как Кадыров, но они могли бы выехать сюда и на своем имени заступиться за чеченцев, сказать слово за чеченцев, которых здесь демонизировали, представляли фашистами, исламистами, террористами, выдавали массово на пытки и смерть, отправляли в Сирию под разными спецоперациями российских спецслужб. И я не увидел этих спортсменов здесь. А нам нужна была эта помощь, чтобы привлечь внимание, чтобы слово замолвить. К сожалению, Ну, не увидел. я хочу сказать тебе, что спортсмены, большинство из них, они не политизированы. Они вот все время в своем спорте, в своем этом постоянно занимаются, Да. чуть ли не круглую неделю, как говорится, 24/7, как говорят, да. Они Мгм. этим заняты, они пытаются. И из них, вот смотри, какой-то только 1% там выходит известно, а И остальная целая масса, целый пласт этих спортсменов, они находятся внизу, они не занимают высший чемпионский титул. Это только определенный круг, поэтому это так, Аслан. А так, так вот их, они менее всего политизированы, даже обычные люди более политизированы, чем они. Они вот увлечены этим спортом сильно. Я помню, я же тоже занимался,
Я уже хотел уезжать, помню, значит, бросить учиться, уезжать. А мне тогда, помню, отец не разрешил поехать, и я не поехал, я стал дальше учиться. А так, если бы я ушел, я вот в это дело мог бы вписаться, и все. Понимаешь, вот так вот. Не все. Все же не становятся чемпионами тоже. А то, что ты говоришь, было бы, конечно, хорошо, если какой-нибудь из них вот так выдвинулся и начал бы. Вот это было бы хорошо. Да, но некоторые здесь тренировались, уехали за то, что там больше платят, и подняли Ну да, российский да, флаг, да, к большому да, сожалению. да, Ну такое есть, да. Я понимаю, о ком ты говоришь, о чем ты говоришь. да, Да-да. хорошо. А, Давайте дальше, друзья. Аят, позвольте мне призвать Нохчи проявлять свои таланты и дух в образовании. Если кто-то хочет воевать, есть сейчас хороший выбор. Дипломат в СМИ и на YouTube Нохчи надо выживать и приумножаться, говорит. Эд, Да, это верно. Мы это понимаем тоже. Но, как говорится, эта работа идет, она невидимая работа. Наши дети учатся, наши дети учат языки, наши дети работают, они видят, как устроен мир весь. Так? Им, когда они были там у себя, там на родине, им казалось, это так далеко, недосягаемо, что происходит в мире. Я здесь, если, допустим, у нас сейчас за рубежом 300 тысяч человек или больше того, то эти люди, это мощное вот это подспорье будет в будущем. Потому что они видят реальное положение, они видят мироздание, они видят, как это устроено, как это идет все это. Тем более вот этот научно-технический прогресс, вот то, что сейчас есть, вот эти вот связи, интернет, искусственный интеллект, вот это все пошло. Они все это осваивают, все это знают. да, Вот я не могу ничего понять в этом деле, а вот там мои дети и там внуки, они это щебечут просто. Ну, просто они очень заняты бывают, но я иногда у них приходится мне всегда у них что-то спрашивать. Так что они в этом отношении будут, надеюсь, они будут, они понимают многие. Если не понимают, то жизнь их столкнет, уткнет их носом, и они поймут, что кто они и что они должны делать, многие. Мне так кажется. Слава. ясно, хорошо. Так, друзья, если больше нет вопросов, я предлагаю Закрываем, да? закончить наш сегодняшний эфир. Хорошо, Сегодня давай. много разных интересных тем обсудили. Аят Баркалон, Дейрейсвуль. Масана, Спасибо спасибо, большое. М, спасибо всем за участие, за вопросы. Варкал. Всего самого хорошего, друзья. Всего хорошего. До свидания. Адикюэль, Маш Ойл, Бюстегалюэль. Адикюэль. Адик, я, Алио, Масера.